Вопросы развития культуры и спорта являются приоритетными для выбора э, с Особенно это актуально будет год спорта из данного рода жизни. Э, наверняка вы знаете, что э, есть распоряжение, которое подписал губернатор э, Александр Ильич Вилков и утопил ряд мероприятий. Краще э, спортивный салон, э, это мероприятие тоже вошло э, в перечень э, тех общих мероприятий и является одним интересным ключом. Мы сегодня слышали, что оно является интересным, что в нем будет участие именно сельское направление. А сегодня спортивное движение на селе проходит под экидой, под шествием Территорийской областной организации Сюрпранского прескутерно-основательного общества «Полос». Василий Игоревич уже давно его возглавляет. И работа полностью устраивает управление. Мы его поддерживаем на всех учебных конференциях. За счет областного бюджета содержится аппарат, в силах, опять же, бюджетных средств финансируется мероприятия. Мы благодарны за их работу. Мы знаем и видим те мероприятия, которые проходят на высоком организационном уровне. Уверены, что данное мероприятие также пойдет не менее интересно, не менее красиво. Хочу обратиться к вам, средствам массовой информации, чтобы вы тоже не забывали, что год спорта и здорового образа жизни и жители, жители региона нашей Украины, только благодаря вам мы ведем активную работу в этом направлении и вас просим помочь нам в этом. Мы на своих сайтах вывешиваем мероприятия, которые проходят у нас в области. Поэтому, пожалуйста, смотрите, освещайте, чтобы наши жители знали, где можно прийти, чтобы посмотреть и поучаствовать. И знали, что этот год нужно посетить спорта и здоровому образу жизни сколько денег как бы э, Смотрите, у нас, э... на на считаете, у нас на это мероприятие. На все говорят, что у нас на это мероприятие. Значит, у нас на это мероприятие 25 но, чтобы мы все вместе с вами понимали, что бюджет, к сожалению, сегодня, это наша терминология за счет тех наших налогов и формируется бюджет. Бюджет на 100% не может, конечно, обеспечить все наши сегодняшние потребности. Поэтому, как сказал случилось, Сергей Григорий, сегодня идет обращение к людям, которые могут поддержать наше движение. Это может быть фермеры на которые способны поддержать спорт. Если не поддержат, мы будем только благодарны